Поебанная, блядь. Паш, ты вот проснулся сейчас пьяным? Да я еще не понимаю, что происходит, блядь. Что за хуйня, нахуй? А сколько времени? Я, блядь, весь день не проебал, но, блядь, ну, время 8 вечера. А, а нахуй ты так живешь? Так в рехаб надо, нахуй. Все, едем, блядь. Я не понимаю, что происходит. Блядь, нахуй это такое? А почему 8 вечера, а я, блядь, сплю? Паш, сначала я Леха встал, я встал. Я то же самое, я ничего не понимаю. Ну мы денег подняли, Паш. Это пиздец, братан. Ну я просто не понял, что происходит. Я водку жру, блядь. Я, блядь, без еды, нахуй. Сколько? Ты выглядишь, как будто вот просто алкоголик, блядь. А я себя чувствую так же. Я не понял, почему я пьяный проснулся, нахуй. Говно, блядь. Тебя не было? Я тут водку выпивал, что-то с чат-рулеткой сидел, блядь. Вот жизнь, я просто в ахуе, блядь. Это пиздец. Охуеть, ёбаный рот. Ну, здорово всем, пачаны, нахуй, если это, да. Нет, Паша, это больной человек, реально. А я опухший пиздец, да? Да, да нет, ты просто, блядь. Ты как будто вылез из пещеры какой-то. Ты хочешь траву? Да я хуй знает, что я хочу вообще. Я хочу выйти из этой хуйни, блядь. Выйти из какой? Я не знаю, из квартиры, из квартиры или из состояния? Я хочу с балкона, нахуй, выйти, блядь.